Прокален, подавлен полем, разглядываю небосклон, не дрогнул весел. Я тоже Иерусалим. Кровосмешение знамен, кровосмешение времен, родов и чисел. Грамматики моей холмы округлы в ожидании тьмы, полны местоимений. Мы с тобою, наши. Я тоже неисповедим. Над словом сбывшимся моим отечество какого дым развесил уши. Иерусалим, он для меня и самый еврейский город, и самый русский город, и самый американский город, и он самый мусульманский город, в хорошем смысле этого слова, да? И он как бы и мировая столица, и местечко. А вот здесь, в Емин-Маше, мы как раз находимся между Новым Иерусалимом и Старым Иерусалимом. У нас крещение всех этих сущностей. То есть Иерусалим, он не только модель Вселенной для меня, он, собственно, и есть сама Вселенная. Проживший годы пополам, я тоже воссоединен и сшит навеки. Отчаяние, дивный сон, раскаяние и новый срам срастается одно с другим, как на собаке. Душа, изведавшая плен, окаменев до самых пят, одушевляет и бетон, тем паче камни. А что? Они-то и парят, и светятся во тьму долин. Я тоже Иерусалим, не плачу, но помню.